Так, Lexus GX 470. Странные именно скрипы при нажатии и отпускании педали тормоза. Только что слышали ведь? Прям такой звук характерный. Вот сейчас будет. Может там чего видно? Блин, даже не знаю. Сейчас. Может так камерой что-то можно будет разглядеть хотя бы. В общем, ребята, если кто сталкивался с подобным, подскажите, пожалуйста, в чем может быть дело? Так-то на торможении самом это никак не отражается, только вот неприятный звук в данном случае. Влечет ли это за собой какие-либо последствия? Такой вот вопрос.